и ходила к врачу, и снимала боль обезболивающими, и потом капельницами. То есть, ну, параллельно занималась вот много без, потому что результат это был такой не быстрый. Вот. Но боль с помощью медикаментов, видимо, сняла. То есть в декабре боль ушла, но осталось остаточное онемение в руке и покалывание в пальцах, как это бывает вот при грыжах. И я так как-то не забывала, но когда двигала рукой или подымала, то менее возвращалось, я вспоминала, что вот у меня есть такая проблема. Вот сейчас выхожу вот уже два месяца, и буквально пару дней назад мужу сказала, что нет, я не чувствую руку, руки, ощущения вот этого онемения и покалывания в пальцах. У меня такое было несколько лет назад в правой руке, и онемение не прошло, то есть оно было очень долго. А тут оно прошло само по себе, то есть я так думаю, что вот последствия это вот благодаря кроватям и Е5, которые я делала. Вот, поэтому, ну, вот, видимо, благодаря NUGO у меня поправилось вот, состояние здоровья грыжи. Может быть, она еще и есть, но как бы, при дальнейшем использовании оборудования, я думаю, что она должна уйти. А дома что у вас? А дома у меня коврик маленький, и я тоже прогреваю, ну, в основном, область плечей и спины. Uh -huh. вот, э, ну, помогает. Я, конечно, не сплю, у меня не получается спать на коврике, но я О, делаю, uh -huh. да, делаю такие процедуры днем uh -huh. и вечером, ну, вечером да, ну, uh -huh. ну вот утром, когда могу, и вечером. Uh -huh. И вот, помогает. Uh -huh. Я думаю, что это за небольшое количество времени такие uh -huh. результаты, это очень хорошо. Супер. А сколько сеансов? И 5, и н 5 на Е5 я сделала 10 сеансов постоянных, ну плюс вот, когда за 3 дня тоже периодически делала. И 5 сеансов на Н5 на кровати. Она мне тоже очень помогала, потому что она как раз очень хорошо разрабатывает область спины, позвонки и вот, даже отвлекает, вот, в Н5 отвлекает... Как ощущение от спины, от всего остального позвоночника, потому что настолько вот хорошо массажируют шею, угу. что я даже первые сеансы не заметила, что идет массаж дальше по всей спине, то есть настолько очень ну, большой был Может быть, да, после этой кровати вот как-то оно и прошло. Вот, поэтому спасибо хорошо. большое.